Приветствую вас, друзья, на рыбалке. Оттепель и шторм. Сегодня такие порывы ветра до 15 метров в секунду. Выходить из машины не хочется, но я приехал на легендарный пляж Дюны, откуда у меня, в принципе, всегда интересные и сложные съемки с самого начала канала. Минус 25, первый раз я вышел с ветром, с морозом и наловил мощную рыбу. Надеюсь, сейчас будет что-то подобное и меня не сдует. Ну, по крайней мере, продувать меня точно не будет в хорошем снаряжении. Осталось только дойти до мест, закормить где-нибудь посредине водоема и ждать. Намело тут так порядком. Весь песок засыпало. Сегодня такое ностальгическое приключение. Я сам не знаю, чего ожидать от этой рыбалки. Шатает все, сдувает все. Ну, в путь. Сколько лет, сколько зим. С 18-го года я тут рыбачу. В прошлом году ни разу не был. И правда, 2 человека на все море. Можно сказать, там еще парочка сидит. Несмотря на ураган, у меня хорошее предчувствие. Ну что, дошел я до точки примерной полянки, по моим ориентирам, где должна быть глубина метров 7 и, возможно, рыба. Лед уже достаточно толстый. Первая луночка есть. Надеюсь, она будет сразу удачной. Проверять буду ультракомпактным эхолотом Dipper Pro Plus. Он у меня уже в этом сезоне отлично себя показал как универсальный инструмент. Это не топовая модель. Внимательно смотрите. Спрашивали в комментариях. Ну, я считаю, закрывающий большинство потребностей и приемлемо по доступности. Сам такой выбрал. Мне хватает всех функций для всех наших рыбалок. Подключается все очень просто. Через встроенный модуль Wi-Fi в смартфоне, через приложение. Выбираю режим зимняя рыбалка. Ну, вообще какие-то микропоползновения есть. Конечно, на серьезную рыбу это не тянет. Так обычно все наглядно видно, когда белая рыба приходит, то идут хорошие подъемы, полосы, как бы сверху. Вот это получается дно синее, а тут поле, это, собственно, вода. Короче говоря, чтобы время не терять, я прикормлю одну кормушку ради эксперимента. Если на корм никто не придет, значит, в принципе, в этих широких участках нет рыбы, потому что на корм она реагирует прекрасно. Вот и весь поисковый набор. Такая же площадка абсолютно. Абсолютно никакой разницы. Но есть, конечно, ощущение, что какой-то прям рыбалки хорошей тут не будет. И, возможно, я смещусь на участок, где помельче. Закидываю ради эксперимента черно-желтый шарик. Пару мотылей надел. 8,5 метров. Кто-то ползает по чуть-чуть. Не знаю. Проверить интересно. Но, возможно, не перспективно оставаться, если не будет стайки. Кстати, мормышку видно, как она поднимается, опускается, а рыбы нет. Реакции никакой. Значит, надо кардинально менять глубину, искать там, где поменьше. Ого. Вот она. Видали? Вот она, рыбка. Вся тут. Помельче. Нашел участок. Вот, пожалуйста, движение. Это бель однозначно. Надо прикармливать и садиться. Наконец-то нашел лунок, наверное, 15 пробурил.
Такие прям знатные подъемы. Хорошие рыбы. Будет целый квест поставить палатку. На таком вот. Да уж, после долгих поисков, ветреных и холодных, наконец что-то появилось. Прикормил хорошо. Сейчас буду в предвкушении опускать удочку. Удочка легкая, спортивная балалайка мастиф. Леска тут стоит 0,1. И золотой шарик тоже мастиф. С таким вот кивочком 0,4-0,65 универсальный. Надеюсь, сейчас плотно встанет на корм и порадует меня наконец сегодня поклевкой. О, поклевка. Есть. Есть. Сразу же кто-то клюнул. Хорошо. Качественно. Сопротивляется, блин. Да. Это она. Это она. Хе-хе-хе. О, ах ты, хороший удар. Загнула. Видали, как мощнейшая. Так. Что-то здоровое. Может быть и окунь. Может быть огромная сорога. Прям давит жестко. Их ты и сошла. Прикиньте. Так хотелось увидеть, кто это. Ну загнула прям, конечно, мощнейшая. На опускание. Ого! Что-то здоровое. Да что такое-то? Отвалилось опять. Опять что-то хорошее. Давай, не сойди только, пожалуйста, не сойди. Какие-то монстры подошли. Да что ж вы творите-то, там 0,1 поводок. Езяра. Ой-ой-ой, адреналинище. Тихо. Какая же сильная рыба, под полкило. О, подъемчик. Я жду, я не подсекаю на таких мелких поклевках, потому что это все бессмысленно. Я жду, когда хорошо потянет. Так, вот это уже серьезно. Это уже сидит. Такой подъем.
Добротный прям подъем. Это явно сорожичья поклевка. Ух ты. Иди сюда. Красотка. Красотка. Оставалось у меня немножко газа. Чуть-чуть надо обогреться. Надеюсь, что он не будет гореть. О, сразу нормально пошло дело. Удивительно. Удивительно. Обычно на этом месте у меня все очень сложно с газовыми приборами. Так, серьезная заявочка. Удочку чуть не упер кто-то хороший. Подсыпал корм сверху и сразу получил. Монстр. О, на удочку зимнюю это просто монстр. На тончайшие лески. Просто балдеж. Вот так вот. Пару часов рыбалки раздали. Хороший очень подход везде. Долбит. Нифига себе, удочку утащила. И еле успел поймать. Это, похоже, ясь давит. Он бы реально удочку утащил. Она уже в воде была. Ошалеть. Вот это рыбалка. Так, мне там советовали ложкой попробовать достать. И точно полезный комментарий. Действительно, ложкой поудобнее, чем рукой подталкивать. Echolot Dipper Pro Plus — это более доступная модель, не самая топовая. Лично мне функция этого эхолота более чем достаточно. Удобно, компактно. Бросил в карман и пошел рыбачить. Хотите с лодки, хотите с берега, хотите в лунке, ему вообще все равно. Самое приятное, что нет проводов, не нужно из лунки вытаскивать при вываживании. Максимально информативное приложение, которое показывает все движения рыбы, в разных режимах может работать. Не упустите возможность взять себе Dipper универсальный эхолот по очень выгодной цене с моим промокодом. Рекомендую по ссылке в описании. Втаскивает поплавок только так. Прям под лед. Ой, наглая. Ой, наглая, хорошая. Ну вот, смотрите, все. Ураган. Рыба прет. То в мороз прет, то в ураган прет, когда никого нет вокруг.
Так, загиб. Хороший загиб. Давит. Я даже за ними не успеваю. Такая хорошая подошла. Есть. Продолжает переть. О, добрая такая подошла тоже. Продолжается ряд. Хорошо давит. Либо крупная сорога, либо ясик. Ну, скорее всего, сорога наглая. Сплыл так поплавок красиво. По-лещевски. Это ясь. Ого. Так, ложка. Ху-ху-ху-ху. Вот это да. Вот так везение. На улице просто Армагеддон, холод. Руки обмерзли моментально, выходил проверить, как там с погодой. Жесть. В палатке идеально. С идеально горячим вкусным чаем. Ну, с таким термосом Тонар хоть куда. В нем прекрасно заваривается чай. С медом у меня сегодня вот в таком сите. Вторая крышка. Еще и позволит использовать это в компании. Максимально универсальная вещь. Есть. Это уже такая подвечерняя поклевка. Приятная. Ух ты! Да хорошенькая сорога. Ну, я ее уже, прям скажу, наловился за этот месяц ностальгии. Даже не месяц, а пару недель. Старые места, называется. Радует по полной программе. Сколько стоит рыбы. Все в рыбе. Ого! Огромная стая. Просто гигантская. Только зацените.
Пошла какая-то просто раздача. Сороги мощные. Упирается. Тут вечером клюет. Еще один, еще один. Жесть. Что творится? Изяра за изярой. Поклевка очень резко бьет. И пошел вниз вместе с удочкой в поплавок. Просто идеальная рыбалка получилась. Что-то очень тяжелое клюнуло. Ну ладно, буду сейчас перевязывать. Ай-яй-яй, там клюет. Что ты за рыба такая? Оторвали крючок. Все разнести готовы. Всегда. Стая белой рыбы, конечно, снасти уничтожает на такой глубине. Ну все, хватит ловить. Это уже слишком хорошо, чтобы быть правдой. Мешок рыбы. Пора сматывать удочки. Посмотрите, что натворилось сегодня здесь. Такая раздача. Я не знаю, рыбы тут на полгода вперед, такое ощущение, наловился. Это только ощущение. Конечно, рыбалка все интереснее и интереснее становится. Просто поразительная рыбалка. Я аж устал таскать эту рыбу. Ностальгические старые места все лучше и лучше раздают. Это какая-то сказка. Полетел я вместе с палаткой домой. Спасибо за просмотр. Увидимся в следующих роликах. Оценивайте и подписывайтесь на канал. Всем пока!